Добрый день, дорогие друзья. Едем на ботанику и, пользуясь случаем, из первого троллейбуса, первый маршрут, поснимаем вам дорогу с Буюкан на ботанику до Зелинского. Улица Чернышевского. Пересекать сейчас будем Белинского. Вот Чернышевского 62, ныне это Иван Крянга. Вот новострой, на его месте раньше была химчистка. Одноэтажное такое строение. Вот этот вот парапет, лестницу, как это назвать, уже который год реставрируют. Вот пересекаем улицу Белинского и спускаемся к Няге. Наслаждайтесь, буюканцы, и кто жил в этом районе, в районе Белинского, Няги, 7-я поликлиника бывшая. Ну, она здание так и осталось, локация такая же. Те же домики почти. Вот поменяли асфальт, троллейбус едет мягко, хорошо. Здесь раньше было кафе, если помните. Здесь в советские времена, в 1988 году, помню, подавали жульен. Такое советское кафе было прикольное. Вот 7-я поликлиника вашему взору, дорогие друзья. Почти без изменений. И здесь остановочка Няги. Вот мне Урмянская станция, следующая остановка пединститут, где учился ваш автор на художественно-графическом факультете. Худграф по-простому, на учителя рисования, черчения. Там нам преподавали дизайн, графику, композицию, ну все как положено. Туда я поступил после политеха, и после политеха это был просто санаторий по сложности обучения. Если еще учесть, что начертательную геометрию я не сдавал, мне оставили автоматом. Получалось у меня хорошо черчение и начерталка. И мне не приходилось ее сдавать. Приближаемся. Вот эти вот двухэтажные общаги советского образца. Вот эти домики такие милые, невысокие. Приближаемся к остановке пединститут. Кто учился в пединституте, всем педагогический привет. Когда-то мы здесь, вот остановка, на которой мы стояли. Этого магазина не было. А вот и Буюканский кружок. Буюканско-Скулянский центровой кружок. И завод Топаз открывается нашему взору. Туда налево Скулянка. Я поясняю, потому что я вот последний ролик выставил по Ленина перекресток с Измайловской. И женщина написала в комментарии: я вот тут живу, но не узнаю. Я понял, что надо... Я и так стараюсь снимать, чтобы было понятно, но уже Топаз нельзя ни с чем перепутать, я думаю. И круг. И вот это вот здание, открытая книга, сейчас она называется Кенфорд. В советские времена вместо надписи были такие огромные электронные часы. Сейчас поднимаемся по Ленина, ныне Дождев-Аншелмаре. Идем по центру. Троллейбус будет двигаться мимо ЖД-вокзала нашего любимого. И я иду на ботанику стричься. И меня многие спрашивают, кстати: а тебя не ломает ехать с Буюкан на ботанику стричься? Я говорю, ну, во-первых, я консерватор, я 8 лет стригусь у одного мастера. И во-первых, все у меня во-первых.
Во-первых, я нахожу удовольствие в том, что я меняю локацию и по дороге могу поснимать своим дорогим зрителям и подписчикам видео из троллейбуса или находясь уже на Ботанике, там Зелинского, Старого, Пугачева, ЖД вокзал. Вот я хочу после парикмахерской, пользуясь случаем, поехать на ЖД вокзал, попить кофе, встретиться со своим другом, наставником по дизайну. Ну, он мой ровесник, но он меня учил программе одной. Кто в курсе, это CorelDRAW, дизайнерская программа, очень удобно. Я в этой программе делаю, кстати, все афиши для своих видео на ютубе. Ну, плюс еще и Photoshop. Да, немножко. Но в основном CorelDRAW. Пересекаем Аргеевскую. Вот это улица Аргеевская, туда вниз. В сторону Старой почты, Стернищен, сельхозинститута. Вот нашему взору открывается медицинский институт. Больница, остановка больницы Тома Чорба. Белорусский троллейбус. О, вот так вот. Хотя мы находимся уже на Тома Чорба, но у них автомат лажает. Что делать, что делать? Я не выключаю камеру, наслаждайтесь полностью, дорогие друзья, поездкой в троллейбусе. Вот церковь напротив больницы Тома Чорба. И это, если я не ошибаюсь, кажется, вторая больница, травматологическая, кажется. Вот с правой стороны у нас посольство России. Вот туда по диагонали бывший Олимпийский комитет. Очень хорошая улочка, тоже тихая, спокойная, мне очень нравится. Кстати, я здесь работал недалеко, на следующей улице, на перекрестке на Берзаре, на митрополита Софтеи. Раньше была такая организация ДОСААФ. Там находился Центральный комитет ДОСААФ, я там работал художником. Сейчас вы видите здание 3М, мода, музыка, модерн, бывшая. И на углу также и остался книжный магазин, если помните, Эврика он назывался. Сейчас он как-то по-другому называется, этот магазин. С правой стороны раньше была классная пиццерия-кафе, она Тимпурь, кажется, называлась. Вот она была здесь, прямо, видите, вот тут, где новое здание, она тут находилась с такой площадочкой, типа как сквериком таким маленьким перед самой пиццерией и кафе. Очень классные пиццы там делали в советские времена. Вот моя любимая улица Берзарина. И вот там, видите, вот книжный магазин Эврика бывший, он также остался книжный. Вот туда вниз, один квартал, ЦК ДОСААФ направо. Политех. А вот это здание, кажется, засекреченное здание, вот это вот КГБ, кажется. Бывший планетарий. И привет всем колхозникам и аграриям. Министерство сельского хозяйства. Что там написано сейчас? Попробуем прочесть. Жудикатария. Кажется, адвокатская коллегия. Вот так вот. Вот. Слышали? Пьяцца Марии Дунер Национале. Площадь Великого национального собрания. Где великость и где национальность? Резиденция
присоединиться. Президентский дворец, да, резиденция Республики Молдова, присоединция Республики Молдова. Вот так вот. Сейчас с правой стороны будет Патрия и парк Пушкина и театр оперы и балета имени Марии Миешны. Не знаю, в какую сторону вам снимать. Пока нету камеры 360, приходится ракурс выбирать мне. Вот театр оперы и балета. Вот Патрия. И парк Пушкина здесь. Привет вам из центра Кишинева. Сейчас прекрасное время, бабье лето, осень, сентябрь. Бабье лето, как я люблю говорить, Екатерины Матвеевны, товарища Сухова, по белому солнцу пустыни. Вот у меня эта погода ассоциируется с Екатериной Матвеевной. И вы уже знаете, постоянные зрители знают, что мне нравится этот фильм «Белое солнце пустыни». И вот у меня этот период времени, пора времени ассоциируется с обликом Екатерины Матвеевны. Такое теплое, доброе, материнское, ласковое солнце, нежная погода. Я не знаю, если меня хорошо слышно, потому что в троллейбусе какой-то фоновый шум, и двигатель работает, и такой легкий гул. Я стараюсь микрофон держать ближе к себе. Вот тут всегда была аптека, и здесь находился магазин этот Штеинца, Академ книга, что-то вот такое. Потом там был какой-то телефонный оператор вот на углу. И сейчас написано «Йота». Вот что мне не нравится в Кишиневе, так это вот эта надпись на английский манер. Англичане себя чувствуют как дома здесь. А все остальные не понимаю. Вот. Wine Shop Testing. Паяна. Я так понял, что это дегустационный винный зал. Вон написано «Рент апартамент». Потом магазин «Йота». Блин, ни одного нормального названия молдавского. Все какие-то английские. Да. Вот парк Победы и главная центральная площадь с аркой. Арка Победы. Сейчас обратите внимание, как дико залепили новострой позади. Посмотрите, захочешь сделать фотографию, не сможешь красивую. Там это здание как бельмо. Вот бывший парк Победы. И пересекаем улицу Пушкина. И бывший детский мир открывается вашему взору почти без изменений. Только жалко, что убрали вот эти ограждения красно-белые. Помните, везде в Кишиневе раньше были такие ограждения металлические, красно-белые. Такой парапет. На них любили сидеть. Вот. И когда назначали встречи там у детского мира, встречи с друзьями, с любимыми, с девушками, с парнями. И где встретимся? А, говорит, у детского мира было центровое место встреч. Вот, собственно, и центр. Вот этот дикий парк. Ужасный, безжизненный. Вот эти столбы напоминают столбы ограждения в тюрьме, в концлагере. Вообще какой-то ужас. Даже не хочу туда смотреть. Вот все та же ауреола. Тут все по-старому. Да, те же фасады зданий. Вот это, слава богу, что здесь все вот осталось по-старому. Красиво. Сейчас будем пересекать улицу нашу любимую Комсомольскую. Ныне это называется Михай Еменеску. Вот здесь на углу напротив прямо был всегда книжный магазин, он же и остался. Не знаю, как он назывался раньше, но сейчас Фет Формос, это радует. Фет Формос, Еляна Косинзяна, Лаур Балаур. Это не может не радовать. Молдавский фольклор. Здесь раньше было классное кафе такое, помните?
кафешки. Сейчас вот больше магазинов, и на каждом углу аптека или телефонный оператор. Нету былого уюта. Кишинев и так не отличался никогда большим уютом. Ну а сейчас еще хуже стало. На старом месте Букури, вот видите, да? Вот золото, Энергбанк, Коммерцбанк, опять телефонные операторы. Вот улица наша любимая, Армянская. Между Армянской и Бендерской находится центральный наш любимый базар. Обожаю его, потому что я там работал и уже говорил, что базар для меня ассоциируется с какой-то отдельной республикой. Когда ты там работаешь, это как свое государство. Знаете, как вот Одесса это как государство, так и наш базар. Там свои законы, свои обычаи. Мы любили праздновать праздники все вместе. Там чуть не сказал Магала. Ну кто там местные там знали все друг друга. Независимо от того, чем торговали. Интересно было очень. Вообще это следующая остановка Бендерская, но она называется уже Измаил. Измаильская, Измайловская. Мне начали там давать советы, ссылки на... Правда, люди комментируют без того, чтобы дать ссылку на первый источник. Если хотите быть как аргументировать свои вот эти комментарии, лучше всего выставляйте ссылки с первоисточников. Сейчас постепенно приближаемся к улице Бендерской. Сегодня она называется Тегина. И здесь бывший переговорный пункт. И самое главное, здесь был на углу, вот на месте Тагаер и Ориента был золотой початок. Очень классное, уютное место было. Сюда я ходил с родителями, помню, ребенка мне было 7, 8, 9 лет, не помню. Это было 47. Да, 47 лет назад мне было 7 лет. Значит, сегодня мне 54. Бывший переговорный пункт, улица Бендерская. Сразу за ним будет центральный новый универмаг, Уник. Давно я там не был, 100 лет. О, чем мне нравится этот троллейбус, что в динамиках нету модных призывов бороться с мифами искусственными, которые тщательно рассылаются нашими средствами массовой информации, то есть дезинформации и пропаганды. Что-то голо как-то все смотрится. Раньше было больше деревьев. Видите, сейчас модернизация такая. Чем оголеннее место, тем оно современнее кажется. Пересекаем улицу Измаил, Измайловскую, Измаильскую. Видите, 3 названия. И нашему взору открывается этот вот знаменитый дом с ауреолой. Нет, там был магазин, самоцветы возле Интуриста. Тут двухуровневые квартиры, двухэтажные. На той стороне бывшая Алина Электроник, авиабилеты. Сейчас увидите, вашему взору откроется бывший Интурист. Здание осталось, но оно безжизненное, заброшенное. Вот такой же брат-близнец, называется отель «Черное море», находится в Варне. Один в один. Тоже внизу инфраструктура, рестораны. Вот почти один в один. Тоже 14 этажей. Но он действует, процветает. Ну, да, что-то Черное море больше. Черное море больше. Чуть-чуть. Вот он такой безжизненный интурист, к сожалению. И рядом ресторан офигительный. Мы здесь праздновали день рождения
мамы, папы, когда я был еще в юности, помню. После армии, до армии, не помню уже. Клево было. Как сейчас помню, мы на этом балконе целовались с моей одноклассницей. Не скажу, кто это. Да, мы были на веселе, юношеская романтика. Хотя мы не встречались, но есть такая поговорка: алкоголь сближает. Да, было весело. Сейчас будем спускаться по бульвару Негруцы. С правой стороны Академия наук и гостиница Кишинева вот там. Если бы я сидел на крыше, было бы намного лучше. Клево было бы. Обзорность была бы лучше намного. Спускаемся по бульвару Негруцы. Аурика Негруцы, вам большой привет от меня. Мы так с вами еще и не встретились, кстати. Сердце обливается кровью, когда я не вижу вот этого здания советских времен, здание с мозаикой, которое было. Варварски его разрушили, конечно, почем зря. Очень мне нравится противоположная сторона, вот правая. Там так как-то мне вот уютно, я когда иду пешком, я всегда стараюсь идти по правой стороне, она какая-то очень уютная для меня, комфортная. Здесь раньше было где-то, если я не ошибаюсь, кафе Пурумбица, мне папа еще рассказывал. И вот гостиница моя любимая «Космос», где у нас была традиционная встреча с водителями болгарского автобуса, я с ними дружил. И тут вот была остановка, то есть магазин, видите, магазин, кафе, нифига не, все порушили. Вот там между елок были столики, вот видите, там вот где вот порушено. Я оттуда снимал Котовского, памятник Котовскому, вот привокзальная площадь начинается. Вот там железная дорога, вот там. А это уже железнодорожная Магала начинается. Моя любимая. Аллея Гэри называется. Сейчас мы двигаемся по бульвару, проспекту Гагарина. Бульвар Гагарина. О, любимая моя тротуарная торговля. Обожаю, обожаю. Барахолки такие. Питаю великую страсть. Мне нравится, просто уютно. И вот этот тротуар тоже мне нравится. Очень такой тихий, спокойный вот эти дома. Несмотря на шум, я бы хотел здесь иметь квартиру. Мне нравится здешняя инфраструктура. Ну, все сделано для людей. Вот, собственно, парк, сквер привокзальный, ЖДшный, куда я хочу попасть после парикмахерской. Фонтан работает. Все отлично, очень тихо здесь, как в санатории, мне нравится. Очень все классно. Обувной магазин все тот же, какой был. И вот это вот мой любимый тротуар. Вы заметили, у меня все любимое. Везде мне нравится. Бульвар Тимошенко по-старому сейчас будет. Солинг. Тут раньше была какая-то пицца, сейчас Солинг. Вот этот магазин. Ах, как он мне нравился. Был тут магазин, видите, такой вот кофейный. Они еще выставляли одно время столики на улице. Эй-лей-лей. И вот Бадыга. Еще есть Бадыга. Видите, на углу. Там две кружки пивные. Вот это Бадыга. Вот это я обожаю. Не то, что я не пью вообще. Просто я люблю такие демократичные места, где собирается простой люд, где нету пафоса. Да. Хотя есть такая поговорка, говорит, ой, он простой, такой простой человек. А я считаю, что простых людей не бывает. Каждый индивидуален по-своему, интересен и хорош. Бульвар Тимошенко, с правой стороны Дом культуры железнодорожников. Вот мы с вами двигаемся уже 24
почти 25 минут от Флакера. Я включил камеру после остановки Флакера почти сразу. Вот 25 минут. Начинается ботаника. Всем, кто с ботаники, большой привет. Вот за этим таким большим зданием, кораблем, Титаником, да, будет поворот налево, это улица Тимошенко, бывшая, сейчас я успешно опять забыл, как она называется, тоже мне нравится, да, и сквер, вот скверик такой вот здесь, вот тоже нравится, и да, там хорошие места такие, где вот моя парикмахерская, она там. Вот на Пугачева, старого Пугачева, сегодня называется таким сложным названием Сарми Джесси Туза, я еле выговариваю. И вот здесь любимые наши места, потому что здесь, угадайте, что находится болгарский магазин. Он не болгарский, но название у него болгарское, Варна. Вот как, если вам видно, 21-я Волга Кабриолет, видите, красно-желтая, красиво. Красиво. Вот магазин Варна. Большой. Вот так и должно быть. Памятник Сергею Лазо. И вот туда улица Старого. Там на той улице находится парикмахерская. Она вот получается посередине, вот отсюда до Зелинского, где-то посередке. Троллейбус сейчас повернет на Зеленского налево, и возле там Рембытехника, ювелирный, как он там правильно, перекресток Зеленского и Старого, наша остановочка. И там было вот старое кафе такое, и мне кто-то говорил, что его снова открыли, потому что был период, там вообще ничего не было. Сейчас, пользуясь случаем, оказавшись в тех местах, мы сможем это проверить лично, если открылось это прекрасное кафе такое, тоже демократичное было, но претерпело легкий дизайн, да, ну, какие красивые деревья, видите, как какое тут разнолесье, тут и сосна, и пихта, и акация, и дубы, и березки, и ивушки, прямо такой мини-ботанический сад. Березы какие красивые. Деревья начали желтеть. Красота. Хороший парк. Надя, я уже на Зелинского поворачиваю в троллейбусе. А я сейчас скажу водителю троллейбуса, чтобы гнал быстрее. Вот мы поворачиваем на Зеленского. Я выхожу и сразу к вам, Надя, сразу. Да. Вот заботливый парикмахер мне позвонил. Сейчас 5:15, он до 6. Значит, надо мне... Не смогу я вам поснимать от остановки до парикмахерской, потому что буду быстро идти. Ну, не до съемок, короче.
И надо камере дать отдохнуть, а то она вот сейчас уже почти 30 минут. Так, поворачиваем на... Тут, видите, какие изменения немножко трудно узнать. Тут раньше был магазин, это ботаника, кажется, или как, я не знаю, я из ботаники не знаю. Кто на ботанике, тот пускай пишет комментарии, там, пояснения, друг с другом общайтесь. Мне на радость и вам на радость. Вот повернули на Зринского. И следующая остановка наш выход. О, слышали, с армией Джесси Туза. Так, ну мне пора камеру зачехнать, чтобы я был во всеоружии к выходу. Надо торопиться. На этом наши репортажи, конечно же, не заканчиваются. Ждите продолжения, дорогие друзья. Вот уже нам, опа, поворот, все, пора готовиться.